И всем здорово, ребятки! У меня есть классное сообщение к вам. Давайте до лета, либо до весны докопим все-таки мою мечту 100 подписчиков, а там уже, ну, может, я постримлю, если я смогу, правда. А если под этим видеороликом наберется, давайте 7 лайков, то так, завтра будет новый ролик про стендов. Все в ваших руках. Вы ставите лайк, выходит новый видос. А кому понравилось, поставьте лайкосик, подпишитесь на канал. И на Димона Хехе тоже ссылочку я оставлю в описании. Переходите, подписывайтесь, пишите ему отличные комментарии. И мне тоже. И не игнорируйте красную кнопку подписаться, пожалуйста. Ведь для нас, блогеров, это наш враг. А кому понравилось это видео, подпишитесь на канал, поставьте лайк, напишите свой топовый комментарий. И всем пока-пока.